Рад приветствовать вас на своем канале Ремонтник. И с вами я, Владимир Ткаченко. Сегодня мы с вами поговорим о довольно-таки интересной теме, а именно, как побороть скрипы, хрусты в каких-то шарнирных соединениях. В основном это касается автовладельцев. И, как ни странно, в основном эта проблема настигает владельцев либо же какого-то там отечественного автопрома, либо же это какие-то более древние корейцы, китайцы, менее часто в японцах. Очень часто, я знаю, есть проблема у производителя Jeep. У них начинают очень часто даже на новых машинах скрипеть петли. Да, и не только автовладельцы стыкаются с этим. Это может быть любая отрасль, начиная от тех же дверных петель, которые так или иначе начинают со временем скрипеть, и заканчивая какими-то там сверхнагруженными шарнирными соединениями в промышленных каких-то мощностях, типа там станков и так далее. Как вы уже знаете, я стараюсь перед тем, как что-то вам показать, рассказать, посоветовать, это опробовать, как говорится, на собственном опыте. И ко мне в свое время попалось в ряду большинства смазок, которые я перепробовал, две смазки, которые, скажем так, они мне сразу запали в душу, и я их стараюсь покупать и использовать по сей день. Уже более 3,5 лет. Это есть смазочка у Вюрта, и есть похожая смазка у Ликвимоли. У Вюрта она называется HHS 2000. Это вот так. Не путайте ее, у них есть точно такая же HHS 200. Вот HHS 200 это что-то типа похожее на ВДшку. А 2000 это уже проникающая смазка, которая потом густеет и становится липкой. Далее я вам покажу и расскажу, как это выглядит и в чем плюс таких смазок. И у Ликвимоли есть в Pro линейке ихней, тоже похожая на эту смазку, но она мне даже немножко больше нравится. Она и подороже будет, но она и по своим свойствам намного интересней. Называется она Haftschmier Spray. Вот так она выглядит. Если переводить, то по сути смазка для петель. Она может быть либо же в таком баллоне, вот еще ближе так, либо же в таком баллоне, либо же у них есть типа обновленная этикетка, я не помню, по-моему, такая более серенькая, более так современно выглядит. Но внутри тот же состав, та же смазка, то есть работает так же. В чем плюс вот этих двух смазок? Это в том, что они капец какие стойкие к моющим средствам, они не смываются водой, они не высыхают как ВДшка, они предотвращают коррозию. И немаловажно то, что она при нанесении выглядит примерно по консистенции как ВДшка, то есть она очень текучая и жидкая. Но по истечению там 30 секунд она начинает загустевать и становиться липкой, плюс-минус как такой средний клей. И вот она, когда загустевает, она довольно-таки становится стойкая к окружающей среде, она не вымывается водой, ее даже с первого раза очень тяжело вымыть какими-то там антибитумными смывками, которые, по идее, там смазки вымывают на раз. Но снова-таки мы сейчас это все протестируем, я вам покажу, как она выглядит в нанесенном виде, и покажу ее плюс-минус свойства. Потому как я, когда в свое время искал подобного плана смывки, то, к сожалению, ни на первую, ни на вторую, то ли в ряду их стоимости, то ли еще чего-то, попросту обзоров как таковой нету, кроме как родные оригинальные обзоры, которые ни о чем нормально не говорят.
Итак, начнем. Вот есть у нас вот такая вот текстолитовая как пластина, на которой, ну, как по мне, будет лучше всего видно, поскольку на темном прозрачный лучше видно. Начнем мы с вюрта. То есть, видите, мы нанесли, и она не утекает дальше. Она растеклась, и после этого она осталась на месте. То есть нет вот таких потеков, как, допустим, там у большинства смазок. И точно так же у ВДшки, и у ликвимоли. Ликвимоли немножко жидче изначально, но если вы заметили, вот все, она начинает уже, скажем так, подсыхать и становиться более густой. То есть вот это у нас вюрт, вот это у нас ликвимоли. И теперь, я не знаю, камера передаст или нет, обращаем внимание за пальцем. Наверное, так будет лучше видно. Да фокусируйся ты. Блин, на камеру не видно. Но вот когда тянешь, то такие как волоски, вот как клей. Сейчас попробуем подснять. Чего только не сделаешь, чтобы вам показать это. То есть вот я нанес на палец. Ждем чуть-чуть, пока оно подсохнет. Все, оно плюс-минус. Кстати, блин, холодная, капец, вылезает. У меня аж палец замерз. И вот. Плохо видно на камеру, но реально вот, как вот когда клей отрываешь, такие как ниточки тянутся. Но у вюрта это не так явно выглядит, как у ликвимоли. То есть ликвимоли вот растекается изначально больше. И теперь видите, она такая как вязкая становится. Плохо сильно видно на камеру, ну извините, такая у нас камера. Вот мы по сути нанесли две этих смазки. И что первое возникает? Вы так или иначе моете машину. Это вот моющее для стекол. Оно не имеет фосфатов, но оно на этиловом спирте. То есть, по сути, как бы там обычную какую-то литиевую смазку оно вымывает на раз-два. Смотрим, что здесь происходит. И как мы видим, смазки как были, так и остались. Вот хорошо видно. Вот у нас вюртовская, вот у нас ликвимоли. То есть, ну, она не утратила своих свойств. Это немаловажно. И снова-таки вюрт, когда высыхает, он более остается таким, как жидким. А ликвимоли, она же прям вот превращается в такой вот липкий солидол. То есть ее намного тяжелее вымыть. Если вот вюрт после того, как нанеслось влага, она еще как бы берется на пальцы, то вот ликвимоли, она кидает сверху пленку. Вот видите, она как лак брызнутый. И в то же время она не утратила своих свойств вообще ни на грамм. Но пойдем дальше. Моющее это хорошо, но может брызнуть бензин или еще что-то. Но бензин я тут лить, конечно, не буду. Но есть вот такая вот очиститель контактов. Кто не знает, он в основном сделан
на основе изопропилового спирта, плюс еще дополнительные растворители. То есть, по идее, обычную смазку он вообще идеально вымывает. И смотрим, что у нас произошло. Вюрт у нас как был, так и остался. Вот он, если кто не видит. Он, его даже не растворило. И ликвимоле то же самое. То есть вот это пятно как было, так оно и осталось. То есть его не смыло смывкой для контактов. Я думаю, этого более чем достаточно для наглядного примера. А теперь мы поговорим о самом главном и самом, скажем так, щепетильном вопросе. Это доступность и внезапная цена. А также удобство использования. Если брать между вюртом и ликвимоле, как я уже говорил, то вюрт будет подешевле, ликвимоле будет подороже. Но снова-таки в какой-то мере это переплата за бренд, за название, то, что это ликвимоле и так далее. За их какую-то внутреннюю разработку. Потому что если бы эти смазки были довольно-таки дешевыми в производстве, наверное, их бы каждый второй производитель клепал. А так, к сожалению, вот такого плана я нашел только вот этих две. Еще находил, там какая-то американская компания была, но она, к сожалению, допустим, в Украине недосягаема. То есть только через eBay там заказывать, ждать непонятно сколько, и непонятно, оно придет или нет, потому что это баллончик, скажем так, с жидкостью под давлением, в котором давление создано газом, и, допустим, перевозить в самолетах его нельзя. А в основном, как бы, со Штатов к нам все перевозки идут авиалиниями. Поэтому с доставкой таких вещей тоже, как бы, в Украину, допустим, проблематично. Но, не убегая далеко от темы, вюрт, вот такой баллон, 500 мл, на сегодняшний день в Украине стоит порядка где-то 350-380 гривен. Если перевести в доллары, то это примерно в районе 8, да, где-то в районе $8. Если брать ликвимоле, то он будет подороже. Ликвимоле где-то порядка 550-560 гривен мне обошелся баллон. Баллон у ликвимоле 400 мл. Он меньше по объемам идет, но он немножко действенней, как вы уже заметили. В долларах это примерно где-то 11-12 долларов, где-то вот так. По удобству использования. Каждая из этих фирм пошла по своей путей, как говорится. Здесь идет вот такая вот трубочка маленькая, такая пиптик, которая, кому-то приезжает эта трубочка, приклеенная здесь скотчем, и вы отдельно ее вставляете. Она достается. Ко мне она приехала вот так. То есть завернутая, уже вставлена. У вюрта есть вот такая вот крышечка. Вот она вот так снимается. И вы можете добраться до клапана. То есть, если вы не посеете эту крышечку нигде, она как на защелочку защелкивается. То есть она не спадает так. И, в принципе, вы можете не бояться, что у вас где-то там в машине, в сумке нажмется на клапан, вы откроете сумку, а у вас там вся сумка в прекрасной смазке, которую хрен чем отмоешь. В плане удобства, это действительно очень удобно, но исходя с практики, это у меня уже 3-й баллон в пользовании. На первом баллоне я эту крышечку профукал где-то на 3-4 дне пользования баллоном.
В следующие разы я уже был более, скажем так, внимательный. Но сейчас не об этом. Да, удобно, да, классно, но, допустим, трубочка вам дает только, ну, точечный какой-то вспрыскивание. А что делать, если вам надо там какую-то большую деталь побрызгать? Для этого здесь как бы, вот если эту трубочку снять, то особо ничего не происходит. Оно точно так же точкой дует, только, скажем так, более тут близко что-то. И тогда неудобно, потому что, если вы заметили, то тут носик смотрит немножко вниз. Что касается ликвимоли. Ликвимоли пошли уже, как говорится, проторенной дорожкой. Они вместо обычной вот кнопки клапана начали устанавливать на свои баллоны вот такие вот, как адаптеры. Вот он. На самом деле они универсальные, это не придумка ликвимоли. Данные клапаны ставит даже наша украинская компания Python на своей Pro-серии. То есть здесь чем классно? Здесь у вас есть вот такая трубочка, которая вот так делает. Когда не надо и вы опускаете трубочку, у вас тут обычный распылитель, который факелом дует. Если надо, вы вот так вот поворачиваете, и у вас здесь как бы маленький уплотнитель, и вы уже дуете через трубочку там где-то целенаправленно пучком, как вы хотите. Поэтому, как по мне, вот этот вот формат-фактор, он довольно-таки удобней, чем у Вюрта. А кнопка здесь вот эта, она, во-первых, то, что спрятана, во-вторых, она довольно-таки тугая, и чтобы вот нажать, то надо как бы приложить усилие в чемодане. В 90% случаев она тоже не нажмется. Но снова-таки, эта смазка дороже, это дешевле. Работают они, ну, если так сравнивать, то если вы побрызгаете там петли, этой хватит вам где-то на год, этой вам хватит где-то на 1,5 года. Ну, я так снова-таки утрирую, все зависит от того, какая окружающая среда, где эти петли находятся. И могут это быть снова-таки не петли, а вообще любой шарнирный механизм, шарнирное соединение. Поэтому как-то так. В принципе, все, что я вам хотел рассказать про эти смазки, я рассказал. Если у вас есть какие-то вопросы, вы можете спокойно их задать в комментарии. Если хотите еще каких-то дополнительных тестов, пишите, что вы хотите проверить. Если наберется что-то именно там размером на какое-то хотя бы маленькое видео, я это сниму. Если нет, то я постараюсь вам словесно ответить. Снова-таки, исходя со своих субъективных ощущений и от использования данных смазок. Также в прошлых видео как бы там были комментарии, что типа ты там снял немецкий, как работает немецкий преобразователь ржавчины. Снова-таки я тогда, по-моему, на вюртовский преобразователь снимал видео. Растянул это там на 8 минут, потому что ты там хочешь там просмотров заработать. Но, люди, вы не знали, что как бы, ну, YouTube это зоопарк, где вы приходите посмотреть на обезьянок, которые вам в экранчик там кривляются. А в нашей жизни за вход в любой зоопарк нужно платить. Если вы не хотите платить, то будьте добры, там, смотрите видео и смотрите рекламу. От этого вы никуда не уйдете, к сожалению. Поэтому как-то так. С вами был Владимир Ткаченко, канал Ремонтник. Подписывайтесь, заваривайте чай. Что там еще можно сказать? Приятного просмотра следующих роликов. Всего вам лучшего и всем пока.